Вот. вот так вот ну комната выглядит моя просто-просто состояние выглядит как будто у меня нет игрушек на самом деле их у меня полно вот первое вот моя кровать яростная, мягкая так вот И, как бы, на столик кстати выходите посмотрите мой планшет Та -да! вот. вот так вот этот ящики есть тут сейчас покажу, что. Ну, тут косметичка мамы. Резинки, э, расческа. Эти ящички у меня открываются. Ну, там всякая фигня, короче, лежит. Шкаф моего гардероба. Он огромный. Сейчас. Вот шкаф моего гардероба. Вы его, наверное, не видите. Сейчас. Ощущение плохое. Вот мой как бы рабочий столик. Это мой мишка. Прибавляла немного. Зеркало номер два. Под столом у меня тоже есть игрушки. Сейчас я их посвящу. Итак, вот. Вот у меня игрушки лежат. Вчера, то есть 15 марта, Купили мне набор Лего. Давно купили мне ну, набор Лобра. Дальше. У меня вот такой вот шкафчик открывается. Сейчас, вот, шкафчик открывается. Опа! Только он сломанный у меня, сейчас, подождите. Моя нога! Я заметила? Нет. А, вот у меня такой шкафчик, вот у меня есть. Это косметика моя, огромная, короче. И дальше у меня вот что лежит. Сейчас я посвящу. Вот, видно? Тут у меня книги лежат. Ну, вот, я не знаю, почему. Это от школы, папка по школе лежит. Косметик. Ну, и дальше настольные игры и творческий уголок. А ну, это было все. С вами была Элина. Всем пока. Подписка на канал. Пишите в комментарии, тебе понравилось, ответили. Нет, всем пока.